Всем привет! Рада вас приветствовать на своем канале. Сегодня очень полезное видео о том, как сплести вот такое вот кашпо для комнатного цветка. И также я покажу, как сделать те самые плетеные ручки из Pinterest. Поэтому, если видео вам интересно, оставайтесь на канале и смотрите полное видео. У меня есть вот такой вот замечательный цветочек, красула моя, в прозрачном горшке, и под него мы будем плести кашпо. В качестве основы я буду использовать вот такую вот баночку большего размера, чтобы цветок можно было легко вставлять и убирать, да, из самой плетенки. Я буду ориентироваться на вот эту вот форму. За основание возьмем 2 пары трубочек по 3 штуки, да, то есть у нас будет всего 6 трубочек у основания, 3 пары, точнее 2 пары по 3 трубочки, их вот так вот крест-накрест устанавливаю, немного прижимаю, чтобы они были более плоские, и в этом месте как бы не было такого бугра. Беру 2 увлажненные рабочие трубочки, срезаю у одной трубочки под острым углом кончик, а у второй под прямым. То есть вот эту вот галочку, просто маленький хвостик я откусываю. Добавляю полимерный клей и вставляю одну трубочку в другую. Таким образом у меня выполняется наращивание. Больше я не буду показывать видео, останавливаться на этом, как выполнять наращивание. Думаю, здесь все и так понятно. Итак, соединяю я 2 рабочие трубочки и начинаю оплетать донышко стандартно веревочкой из 2 по кругу. То есть здесь мы берем, охватываем 3 трубочки сразу и плетем по кругу. Веревочка из 2. Как она выплетается? Та трубочка, которая у вас была снизу, она идет наверх над трубочками, а та, что была сверху, идет под 3 трубочки вниз. И на следующем движении у нас идет опять. Та была, что внизу, идет наверх, а та, что была сверху, идет вниз под стоечки. И таким образом у нас выплетается схема веревочки из 2. Это прямая веревочка из 2. Круглое дно мы плетем по стандартной схеме, то есть по кругу, по спирали, веревочкой из 2, раздвигая стойки со временем и оплетая каждую стоечку по отдельности. В данном донышке я не буду попарно добавлять еще стойки к основным. Просто в тех местах, где у меня наибольшее расстояние получилось, я добавлю по одной стоечке еще. То есть вот здесь вот видите, у меня такое окошко получилось. Я просто добавляю стойку прям вплотную к плетению, вставляю и оплетаю ее веревочкой. На следующем круге она уже зафиксируется и никуда не денется. На этом круге, конечно, нужно быть поаккуратней. С этой стороны у меня тоже, видите, такое достаточно большое расстояние, поэтому с этой стороны я тоже вот сюда вот, опираясь на предыдущий ряд, добавляю стоечку и проплетаю ее веревочкой. Постоянно сверяюсь со своей формой и смотрю. Здесь мне уже достаточно размера дна, поэтому
кончики своей веревочки я спрячу прямо в плетение. Таким образом, я вот здесь вот шилом раздвигаю у стоечки, такой делаю кармашек. И вот этот вот кончик подстригаю, чтобы он был более жестким, откусываю, да, и легче входил. Вот сюда вот так вот прячу к стойке. Следующую поступаю точно таким же образом. Расширяю кармашек, подрезаю кончик и убираю его туда. Можете для надежности, если переживаете, зафиксировать клеем. Но, в принципе, у меня никогда такого не было, чтобы кончики эти выскакивали. Так, теперь что я делаю? Я все старые стоечки убрала. Также шилом расширила ну, это вот окошечко и вставила на клей новые стоечки, длинные, увлажненные. Они у меня, в принципе, потом я их вот так вот по баночке подняла, зафиксировала, и они у меня высохли в таком положении. И теперь мне намного проще плести, и стойки длинные, все одной длины. Поэтому я буду дальше плести веревочкой из двух. Я ввожу 2 рабочие трубочки. Стоечки я никаким образом прям таким специальным не поднимала. Просто я их влажными зафиксировала по форме и высушила на форме. Теперь они у меня все в одном направлении смотрят. Я буду плести, значит, рисунок ситец 2 рабочими трубочками вдогонку. Что это значит? Этот рисунок говорит о том, что первая трубочка рабочая как бы убегает вперед, а вторая рабочая трубочка ее догоняет. Это и есть ситец 2 вдогонку. Схема ситца очень простая. Значит, рабочей трубочкой мы идем, значит, она идет перед стойкой, убираем за стойку. Опять идет трубочка перед стойкой, убираем за стойку. То есть таким образом, чередуя плетение, у нас получается схема ситца. Опять-таки напомню, что все наращивания выполняйте за стоечкой, чтобы с лицевой стороны их было максимально не видно и рисунок был красивым. Дальше я буду набирать высоту, таким образом плетение стенки выплетать. Здесь ситец мы никак не стыкуем, я плету просто по спирали по кругу, никакой состыковки нет. Просто вот эти кончики рабочие я изначально, которые будут, да, вот у меня есть, я их назад убираю, чтобы они мне не мешали, и в принципе продолжаю плести. Потом в конце я их аккуратненько подстригу и уберу в плетение. Вот таким образом мы перешли уже на следующий круг нашего кашпо и выплетаем все точно так же делаем. Следите за тем, чтобы у вас стойки расширялись равномерно. То есть у меня здесь будет идти такой вид плетения, будет на расширение идти, да, стоечки, то есть кашпо будет увеличиваться к концу. Поэтому здесь важно следить за тем, чтобы все стоечки расширялись, расстояние между стоечками было одинаковое. Но если вам тяжело контролировать такой процесс, то можете плести по форме, просто обмотайте вашу форму дополнительно. Очень удобно использовать гофрокартон, то есть можно так как ступеньками сделать, да, чтобы у вас вот было такое вот расширение к концу. Ну, или же прям вот подобрать удачно форму, то есть на расширение какую-то, и оплетать уже по ней. Вот здесь уже каждый как кому удобно, тот так и подстраивается. Я обычно формы не очень сильно люблю, поэтому плету на глаз, скажем так, контролируя вот этот вот процесс весь. Поэтому здесь больше я как-то вдаваться в комментарии не буду, просто поднимаю стоечки, и там уже на загибке будет что рассказать.
Такой высоты мне вполне достаточно, поэтому я прячу кончики в плетение. Здесь у меня одна трубочка длиннее получилась, поэтому я не заморачиваюсь, просто через одну стойку ее добавила, к стоечке убрала, спрятала. Точно таким же образом, как мы делали до этого, то есть беру шило, вот так расширяю, делаю кармашек и туда вот так поглубже убираю к стоечкам свои рабочие трубочки. Итак, все, теперь мы приступаем к загибке. Загибку я решила сделать такую достаточно, ну, простую, но очень красивую и, скажем так, полезную. Но для хорошей загибки мне нужны увлажненные стоечки. Поэтому вот эти все старые я обрезаю, сухие. Их длины мне не хватит, чтобы сделать красивую загибку. Поэтому я их просто поменяю, чтобы не заморачиваться, не увлажнять, не ждать, не тратить на это время. Но вы, в принципе, можете увлажнить трубочки, которые вот остались, и выполнить загибку ими. Я опять-таки беру шило, раздвигаю в такой вот кармашек, и я свою рабочую трубочку разрезала напополам, и с этой длиной я буду, в принципе, работать. И вот в этот вот кармашек, значит, я вот буду вставлять вот эти вот свои рабочие стоечки для загибки. Вот, по кругу все вставили и приступаем к загибке. Для этого я по кругу завожу стойку за стойку. То есть беру стойку и завожу за соседнюю стоечку, выводя наперед. И так со всеми трубочками по кругу. Таким образом у нас получается первый круг загибки. Эта загибка идет в 2 круга, скажем так. Вот, и последнюю стоечку мы заводим вот сюда, в эту петельку, под самый первый наш стежок. Все подравниваем, все подтягиваем, чтобы везде была одинаковая высота. И теперь что я делаю? Я смотрю, насколько хватит мне длины моей трубочки. То здесь у меня хватило получается, к третьей стойке через 2 трубочки за третью, точнее перед третьей стойкой. Итак, я делаю кармашек и вот сюда вот так вот убираю эту трубочку. У меня будет в конечном итоге вид такой, как будто бы разгиб, то есть будет такой достаточно объемный валик. И чем дальше вы делаете первый вот этот вот самый стежок, тем объемнее будет у вас валик. То есть вы можете завести за 3, за 4, за 5 стоек, и у вас от этого объем валика будет расти. Вот, здесь я продолжаю выполнять все по кругу, то есть вот так вот увожу трубочку к стоечке, расширяю кармашек и, значит, прячу вот туда вот этот вот кусочек трубочки. Трубочку я оставляю, хвостик вот этот сам, который прячу, приблизительно размером сантиметр, а то может быть и 2, то есть достаточно длинный кончик, чтобы он у меня никак не выскочил. И, в принципе, такое плетение, там расстояние широкие, очень легко этот кончик туда заходит. И теперь стыкуем. То есть завершаем загибку. Предпоследний у нас идет, значит, между первым виточком и 2 другими рабочими трубочками. И самый последний у нас, получается, идет между первым виточком и уже 3 рабочими трубочками, да, то есть к стоечке вот сюда вот. Таким образом мы состыковали всю нашу загибку. Получился вот такой вот аккуратный, но в то же время не маленький валик. То есть он достаточно объемный и хорошо просматриваемый. Опять-таки просмотрите, чтобы у вас все везде хорошо ложилось. Если где-то не хочет ложиться трубочка так, как надо, вытащите ее, опять перенаправьте, подрежьте. В общем, красиво уложите загибку. Вот здесь вот мне не нравится, как лежит. Я немножечко в натяжечку, обратно трубочку вытащила и к стоечке убрала. Таким образом наводим красоту в загибке. Итак, приступаем к выполнению ручек боковых. Вот такую вот ручку мы сейчас будем создавать с другой стороны. Она очень аккуратная и красиво смотрится. То есть тут мы расширяем отверстие, отсчитайте нужную вам высоту. Я нарастила сразу
трубочку одну в другую, да, то есть две рабочие трубочки влажные, увлажненные. Я их нарастила между собой. И теперь что делаю? Я протаскиваю вот в это вот отверстие сзади, вывожу наперед, то есть огибаю как бы стоечку вот этими рабочими трубочками. Теперь одна у меня трубочка будет служить в качестве основы ручки, а второй я буду выполнять вот эти вот стежки, те самые легендарные из Пинтереста. Итак, смещаемся на один ряд наверх. То есть у нас откуда вышла трубочка, мы наверх поднимаемся на один ряд вверх и наискосок. То есть здесь у нас вот получается вот такой вот стежок. Опять с задней стороны в это вот отверстие, которое мы расширили, на том же самом ряду делаем расширение, сзади протаскиваем трубочку и смещаемся на один ряд наверх. Опять делаем расширение, уводим трубочку назад, с задней стороны по тому же ряду введем, выводим наперед, все это идет на том же самом ряде. Опять-таки, да, не смещаемся. Смещаемся мы только тогда, когда делаем стежок с лицевой стороны. Итак, здесь мы делаем последний, третий стежок. Он уходит назад, выводим трубочку наперед. Можете трубочки предварительно прокатать в руках, так они будут более податливые, более пластичные и не будет заломчиков у вас. Итак, выводим, значит, рабочую трубочку наперед. И что мы делаем? Теперь мы берем вот эти две трубочки и начинаем между собой их перекручивать. То есть вот такую вот спиральку. И вот таким образом ведем. Ручку нужной длины делаем. Она должна быть такого же размера, как и ручка с другой, с противоположной стороны. Вот здесь вы можете, в принципе, сами регулировать частоту вот этих вот оборотов. То есть чем чаще будут между собой переплетаться рабочие трубочки, тем плотнее будет вот сама вот эта вот веревочка, скажем так. Итак, примеряем, смотрим, чтобы была длина ручки одинаковая, и будем фиксировать вот этот вот, значит, наш кончик. Фиксируем как? Мы ведем теперь не снизу вверх, а сверху вниз. То есть первый стежок у нас будет сверху. То есть в продолжение, если вот как бы мы дальше перекручивали, вот какая трубочка идет, мы с противоположной стороны, да, вот, то есть вот сюда сверху делаем отверстие и как бы уводим вот эту вот трубочку назад. И теперь выполняем все то же самое, соблюдая очередность и, скажем так, саму структуру, да, саму схему плетения. То есть сзади мы на том же ряде протаскиваем трубочку, и когда выводим наперед, впереди делаем стежок, смещаясь, но на один ряд вниз. То есть если до этого мы плели наверх, то теперь мы смещаемся вниз. Вот спустились на один ряд, сделали отверстие и уводим назад. Обратите внимание, все трубочки, вот эта вот трубочка, да, основная, которая идет, она у нас, все стежки идут, крепятся за стойку, то есть у вас должна быть обязательно стоечка быть, чтобы за нее было легко цепляться рабочими трубочками. Так, длины мне не хватит этой трубочки, поэтому я ее донарастила, чтобы мне было удобнее работать. И продолжаю, значит, делать вот эти вот стежочки. Один я уже сделала, осталось выполнить еще два, то есть в общей сложности у меня будет 3 стежка. Итак, второй стежок также выполняем со смещением. Вот сюда вот мы его убираем. И последний, третий стежок. Здесь, смотрите, здесь нужно учесть, что сзади должна быть петелька, чтобы можно было спрятать вот эту вот рабочую трубочку, да, которой мы выполняем эти стежки. То есть здесь я вот ее продеваю, но как бы не до конца. Вот тут вот такая вот петелька остается. Она нам нужна, чтобы зафиксировать наше плетение. Итак, опять смещаясь на один ряд вниз, я вывожу трубочку назад и как раз таки вот увожу
в середину этой петельки. Теперь я петельку затягиваю, и получается, что у меня эта петелька как раз захватывает вот этот вот кончик рабочей трубочки. Таким образом она у нас фиксируется и уже будет плотно сидеть и никуда не выскочит. Все хорошо подтяните, чтобы оно было плотным, чтобы ручки у нас не выскочили. Но они, в принципе, и так уже достаточно плотно и надежно сидят в плетении. Но все равно, чтобы не было вот этих вот расстояний некрасивых, ненужных, все хорошо подтяните. И нам остается только откусить все ненужности. Убираем вот эту вот рабочую трубочку, подрезаем сзади. Имейте в виду, что сильно коротко подрезать не надо, чтобы трубочка у вас потом не выскочила. Вот такая вот замечательная корзиночка получается, точнее кашпо для цветочка. Оно, конечно, очень сильно меняет внешний вид на моем подоконнике. Я очень довольна таким кашпо. Планирую сплести еще несколько поменьше. У меня там есть еще парочка претендентов. Поэтому, надеюсь, это видео было вам полезным, понравилось. Ставьте лайки, комментируйте, я обязательно отвечу. В общем, всем классных плетенок, всем пока-пока.